Доброе утро. Я сегодня готовил баклажан рагу. Индийский называется бенган барта. Еще я готовил аспинат адигир кисир. Называется палак панир. Это палак панир. Это бенган барта. Вот бенган барта. Очень вкусно. Там есть лук, есть чеснок, есть имбирь, есть баклажан, есть помидор есть. Индийский приправа есть куркума, красный перец, कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला, किंजा. So, вот тут есть спинат, лук, чеснок, помидор, адыгейский сыр, все, больше ничего тут. Грам масала, да, куркума, красный перец немножко за вкус. Конечно, соль обязательно. Вот. Попробуйте готовить, очень вкусно получаете. Да, шпинат на помидор первый чуть-чуть варите, потом холодно, потом миксером надо пюре или как это, не так надо готовить.